Пишем скрипт, который будет выполнять проверку свободных IP-адресов. Для этого нам понадобится еще одна таблица, в которой будет указано всего одно значение. Это начало подсети, для которой мы будем проверять свободное IP. Извлекаем значение подсети и заносим его в дата. Также извлекаем все данные об IP-адресах пользователей и заносим в Data2. Затем переменной IP пересваиваем значение Data, то есть заносим вот это значение в переменную IP и создаем пустой список. Далее запускаем цикл, который будет выполняться, который будет присваивать переменной X значение от 2 до 254 и здесь будет присвоено переменной IP не присвоено, а приклеено значение X, то есть будет 172 17 1 приклеить 2 и так таким образом получится IP адрес и так пока не закончится весь цикл а здесь списку IP будет присвоено это значение. Далее будем извлекать из списка лист IP все значения и сравнивать их со значениями, которые находятся в Data2, то есть в котором находятся IP-адреса пользователей. И как только проверка покажет, что в Data нет такого IP-адреса, который есть лист IP выведется значение, и это значение будет свободный IP-адрес, который мы сможем присвоить новому пользователю.